Дорогие друзья, это Дмитрий Гасин. Я рассказываю о книгах, о музыке, о кино. Говорит и показывает Вападом. Может быть, вы помните мои рассказы, посвященные Мурзилке, посвященные архиву Мурзилки. Казалось бы, на этом, а также веселым картинкам, кстати, архиву веселых картинок. Казалось бы, на этих журналах и остановиться. Вот, собственно, и рассказываю о детской литературе. И вот этот журнал, наверное, близок к моему сердцу и так далее. Ни в коем случае. Журналов прекрасной детской журналистики, прекрасной педагогически и художественно детской периодики в СССР было очень много. Достаточно вспомнить легендарный абсолютно трамвай. Достаточно вспомнить «Костер» и «Пионер». И вот как раз в руках у меня юбилейный номер, посвященный 80-летию. Не так уж и отстает он от Мурзилки, да, с его 90-летним юбилеем. С 80-летию журнала «Костер». Это одно из старейших изданий для детей и юношества. «Костер», конечно, это не Мурзилка. Это не для младших школьников. Это средний и старший школьный возраст. Даже скорее средний. «Костер» это та часть нашего детства, та история, которая наступала в переходные сложные годы, когда уже не интересно было читать малышовые книги, а взрослые, ну, как вам сказать, в советское время хорошая взрослая книга, это было, ну, это действительно была находка. Это не каждому повезло родиться рядом с РГДБ. Товарищи, посещающие Калужскую площадь, дом 1, ну-ка поднимите все руки, встали и вышли из зала. Да? Ну, потому что действительно, это счастливый лотерейный билет. Прекрасный дом пионеров. Или хороший какой-то заводской дом культуры большой, да, или, как я уже сказал, Всероссийская государственная детская библиотека. Нет. У каждого свое детство. У меня детская библиотека состояла из нескольких довольно тесных комнат с низенькими потолками в деревянном домике, где раньше проживала Мария Ильинична Ульянова. Собственно, ее музей находился рядышком, буквально там в 15 метрах, в соседнем деревянном домике с резными палисадниками, с наличниками, с колоннами такими, любовно из досок выструганными, потому что все это в стиле деревенской классицизм сделано в деревянной, сохранившейся кусочками старинной центральной части города Вологды. И вот в этой областной детской библиотеке, где детских книг было примерно в миллион раз меньше, чем в РГДБ, да, работали чудесные люди. Я помню задушевные беседы с этими библиотекарями, внимательное отношение к нашим просьбам, ко всему, что я фантазируя там им пытался рассказать, ко всем нашим прихотям, снисходительное отношение к нашей неаккуратности, потому что книги рвались, терялись, мялись, ну, неизбежно, ну, дети и так далее. Вот. Но все-таки масштабы, как говорится, катастрофы совсем другие, потому что в детстве у меня не было такой роскоши. Так вот, как раз такая периодика «Костер» запомнился мне очень хорошо. Я был подписчиком этого журнала в течение примерно 2 или 3 лет. Недолго. Но подшивки-то его, они стояли на самом видном месте. И в областной детской, и в юношеской библиотеке Тендряковке, куда я ходил уже старшеклассником, уже будучи студентом, все еще туда ходил. Вот. Это, конечно, были очень важные вещи. Во-первых, там из номера в номер печатались лучшие советские повести. Во-вторых, проза, и сейчас вот номера «Костер», которые у меня в руках, это современные. Номера «Костер» продолжают выходить. Номера «Костра» по-прежнему пользуются спросом, и это замечательно. Вот этот вот журнал, он заполняет как раз ту нишу, когда до взрослых книг мы еще не добрались, да, и, собственно говоря, найти нужную взрослую книгу, которая бы собственно, изменила тебя химически, которая сделала тебя другим человеком. Знаете, встреча с книгой – это одна из самых важных встреч. Наряду с женитьбой – это самое главное событие. Да? Вот, потому что, действительно, книги меняли судьбы, заставляли выбирать профессию. Книги делали из нас людьми. И вот «Костер» помогал в этом очень сложном поиске. Там были прекрасные рассказы. Там была лучшая детская поэзия. Это вот традиционно питерская. Слушайте, потому что, таких стихов, нигде не... Там было прекрасное совершенно художественное оформление, которое сейчас в «Костре», я считаю, на очень высоком уровне. На очень высоком. Это действительно то, чего я не вижу в интернете, чего я не могу найти во многих очень прекрасных детских телепередачах и оформлении детских телеканалов, и вот всем том медийном продукте современном. Где вкус, где стиль, где... потому что работа художника – это штучная вещь. Он разворот неделю рисует. Он не может вам штамповать эту ахинею километрами, мегапарсиками, да? То есть невозможно это все штамповать. Это все очень трогательно, но это штучно. Это ручная работа. Его не может быть столько, чтобы хватило, чтобы бабла на этом заработать. Понимаете? Поднять бабла. Потому что если не делать это в большое количество, то не удастся продать нужное количество рекламы и так далее. Вот это все, оно требует либо дотаций,
либо краудфайтинга, либо чего-то подобного. Потому что на самом деле сейчас вот костер показывает, что можно жить, можно прекрасную прозу печатать. Вот номер юбилейный открывается Нины Дашевской. Да? Ну что вам еще надо? Это изумительные совершенно вещи. Вот. И можно, вот нарисованные ключи как раз о юбилее, об истории журнала. И мне очень нравится юбилейный плакат. Я не стал выдирать его из номера, потому что я вам потом покажу в отдельном видеорассказе, как он выглядит. Он там на форзаце воспроизведен, в другом издании, да. Вот этот, значит, прекрасный плакат. Я говорю, некоторые вещи хочется повесить себе на стенку. Когда-нибудь я сделаю обзор того, что у меня висит, что удалось собрать, сохранить, да. А вот здесь такая великолепная живая очередь, да, очередь всех авторов, художников и причастных к костру деятелей, да. И вот они все выстроились. Есть знакомые имена, есть совершенно незнакомые имена, никогда не слышал. Но они все нарисованы с изумительной, очень смешной портретной карикатурностью и при этом очень по-доброму. Это не карикатура, да, это дружеский шарж, только на полста человек, да, полсотни человек. И все они встают в очередь кому? Правильно, к Самуилу Маршаку, потому что именно он стоял у истоков костра. Костер это было одно из его детищ. Ну, судьба Маршака трагична, там много всего в его жизни было, да, и разгром его редакции страшный совершенно. Но костер выжил, видите, 80 лет, и он прекрасен совершенно. И вот здесь мы находим и рубрику писем. В советское время это было настоящее общение с большой аудиторией. Не было никаких социальных сетей, не было никакого интернета. И здесь есть научно-популярные сведения, здесь есть исторические статьи, материалы. Да, костер совершенно не стесняется своих традиций. Есть прекрасный номер, посвященный юбилею пионерской организации. Там была не только идеология, там было действительно воспитание и моральных качеств человека, и воспитание творческих личностей. И я помню свою детскую пионерию вот такой вот, отличной. Но была идеология, и как раз она раскрошилась, как сухой, и выветрилась, как в песок, как раскрошившийся бетон, мгновенно практически, как только изменилась историческая. А вот вместе с ней, увы, пропало очень многое хорошего. Да. И вот то, что осталось, видимо, осталось действительно неубиваемое, вечное, юморное, живое, как костер. Гори, гори, мой костер, что называется. Да. Вот. Я с огромным удовольствием на текущем Санкт-Петербургском книжном салоне, да, вот, который прошел в мае месяце, узнал о костре, вот эти вот номера почитал с удовольствием, и вас призываю сделать тут же. На него можно подписаться, журнал жив, да еще и живее всех живых, что называется, и вовсе не одним мурзилкой ограничиваются мои прекрасные юношеские впечатления от детской периодики, да, которая у нас была великолепна по-настоящему. Спасибо за внимание.